Сказка про ежа и волка. Встретились как-то волк и еж в лесу. Вот и говорит волк ежу. Ежик, ежик, я тебя сильнее. Это еще почему? А потому что я выше тебя. Ты вон какой маленький. Маленький да удаленький. Тебе меня не победить. Рассердился волк на ежа и хотел его укусить. Но еж успел свернуться в клубок. Набросился волк на ежа и укололся. И убежал. С тех пор и пошла слава по лесу, что еж волка победил, ежик сильнее. Конец.